चक्षुर्मिदं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गुरुचन्द्राय राधिकायै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमः। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि श्री गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। So continue, we also discuss Braj Raganuga Bhakti. Продолжаем обсуждать Браджа Рагануга Бхакти. So we study, we also discuss Raganuga Bhakti is another name is called Lobhamaya Bhakti, great. И по-другому мы обсуждали то, что другое название Рагануга Бхакти это Лобхамая Бхакти. And we also discuss this greed is coming from different ways, especially the mercy of Lord or mercy of devotee. И мы также обсуждали, что такой вид жадности, жажды приходит разными способами, но в особенности он проявляется по милости Кришны и Гуру. And also depend on his past impressions, sanskar. Также это зависит от прошлых впечатлений, самскар. And this sanskar also we also discuss, that is called the Praktini sanskar and Adhuniki sanskar. That is called past impressions and present impressions. И также мы обсуждали, что есть два вида самскара. Праптаники самскар и аданики самскар. Самскары, которые мы получили в прошлых жизнях и которые получаем сейчас. And we also discuss if really perfect what is called greed coming his heart, that then three symptoms are there. И также мы обсуждали, если совершенная жадность, жажда приходит в сердце, то появляются три признака. And they have to follow all the rules and regulations of the Shastra. Начиная следовать всем правилам That предписаниям. means follow the 64 limbs of bhakti. Следует всем 64 мангам преданного служения. And then also stay in Braj, Brajavash, Пребывает во Врадже, живет во Врадже. and also associate with high class exalted Brajrasik, Sadhu and Guru. И общается с возвышенным Враджа Расика, Саду и Гуру. And Sadhaka Rupena, Siddha Rupena Chatrahi, and his Sadhak Deha, he also performing bhajan and sadhan, and his Siddha Deha always absorb his Ashtakanda Lila. В своей Садака Дехе он совершает садхана баджана, а в своей Сидха Дехе постоянно погружен в Аштакали Лилу. So Vishwanath Chakravarti Pad very clearly explained in this way. Вишванат Чакраварти Пад очень ясно объясняет. Because Bajya Lakshan and Antar Lakshan, internal and external symptoms also explained here. В этом писании он объясняет внутренние и внешние признаки. Bhagavad Katha Shravan, listen Bhagavad Katha, and especially he gives the intents of Lila Katha Smaranam. Бхагавата Катха Шраванам и в особенности преданный уделяет особое внимание Лила Катхе. Sacha Lobhe Ragvartma Bhartinanang Bhaktanang Gurupadasrayam Lakshana Arambham Sabhishta Vastu Prapta Tat Prapti Samaya Vibhyapta. Here Vishwanath Chakravarti explained in this way. The sadhak, he also taking shelter, lotus of bona fide genuine Guru, Diksha, Siksha, Visrambhena, Guru Seva, and always absorb with Krishna Nam and Krishna Katha. Здесь Вишванат Чакраварти Пад объясняет о том, что садака всегда вовлекает свой ум в памятование и воспевание святых имен Господа, размышления о его форме, о его качествах, о его лилах, но особое внимание он уделяет лила Катхе. Jatha
Jatha atmanang parimurjate asu matpunna gatha श्रवणाधिविनयी तथा तथा पसंति वस्तु सूक्ष्म चक्षुर जथिर व्यंजसा प्रयुक्तम. Srimad Bhagavatam gives evidence. Listen Hari Katha, then his heart will be neat and clean. Шримад Бхагаватам дается доказательство. Благодаря слушанию Харикатхи сердце очистится и умиротворится, успокоится. Because without listening Hari Katha, his heart will be never purified. Потому что без слушания Харикатхи сердце никогда не очистится. When his heart will be neat and clean, purified, then he can realize everything in his heart. Когда сердце у человека будет чистое, спокойное, умиротворенное, тогда он сможет все осознать в нем. Jatha pasati vastu sukshmam chakrur jathai banjasa prajuktam. And if our eyesight is neat and clean, we can see everything very clearly. Если наши глаза чисты, то мы можем очень ясно все видеть через них. If your eyesight is not perfect, then something you cannot see properly. А если у нас какой-то дефект со зрением, дефект с глазами, пелена перед глазами, тогда мы не можем все видеть должным образом. Tatha jatha passanti vastu sukshmam chakshur jati banjasa prajuktam. So in the same way, when our heart will be neat and clean, parimrijyatam, neat and clean, then slowly you can understand about our Siddha, their transcendental constitutional form. Таким образом, когда наше сердце будет чистое и спокойное, умиротворенное, тогда мы сможем осознать свою Сиддха-Деху, трансцендентную форму. And then, by the causeless mercy of Krishna, then in his inner course, spurti stimulation will come. И тогда по беспричинной милости Гуру и Кришны в его сердце будут приходить много стимулов. Acharya Chaitya Babusa Sagotin Benjanti, that means Lord himself resides in the heart of living entities in the form of Chaitya Guru. Здесь говорится, что Господь сам присутствует в сердце каждого живого существа в форме Чайтя Гуру. Then Chaitya Guru, he will give inspiration in his heart how to more and more develop his sadhana and bhajan. И тогда Господь будет вдохновлять его больше и больше, как ему развиваться в садхане бхаджане. Krishna himself told this katha to Uddhav in Srimad Bhagavatam. Кришна сам эту катху рассказывает Уддхаве в Шримад Бхагаватам. And Krishna told, hey Uddhav, always give respect to Guru. Acharjamang Vijana Navanne Kahichit Namamartha Buddha Sri Sarva Devumi Guru. In this way, by the causeless mercy of Guru and Chaitya Guru, they manifest in front of you. That is called Mahanta Guru. В этой шлоке говорится, Ачарья Мабиджанят Навамайта Кахичит. Кришна говорит Уддхаве: о Уддхава, ты всегда должен выражать почтение Гуру как самому Господу, потому что Господь пребывает в... то есть все полубоги входят в Гуру, он обладает всеми божественными качествами. И таким образом выражает должное почтение, тогда Чайтя Гуру в сердце будет очень доволен, и он предстанет как Маханта Гуру, как перед человеком. So in this Guru Tattva also explained in this way, one is called Samashti Guru, and another is called Vyashti Guru. Поэтому также в Гуру Татве объясняются два понятия: Самашти Гуру и Vyashti Guru. Samashti Guru, Baladev Prabhu Bhagavan. Самашти Гуру это Баладев Прабху, сам Бхагаван. A Vyashti Guru, his manifestation in this material world, that is called Vyashti Guru. А Vyashti Guru это его проявление в этом материальном мире. So in this way, Lord himself manifested many forms, and in front of him you have a Guru and give inspiration and give the light in his heart. И таким образом Кришна проявляет себя в качестве гуру, который приходит в этот мир и несет свет преданному. So then by the mercy of Guru and instruction of Guru,
they initially realized about his Siddha. That is called 11th mood and 5 stages, Ekadas Bhav and Panchadasha. И затем по беспричинной милости преданный сможет осознать свою ситхадеху и обрести все уровни бхавы. Ekadas Bhav, Ekadas means 11th mood, Nam, Roop, Gun, Lila, everything. И каждый бхав в 11 составляющих настроений, как нама, рупа, гуна, то есть имя, образ, качество. Panchadasha, 5 stages, Sravandasa, Smarandasa, Bhavandasa, and Prem Sampatti Dasha. А Панчадаша — это 5 уровней премы. So in this way, by the causeless mercy of Mahanta Guru, then Vyasti Guru, Samasti Guru, Chaita Guru, in this way, sadhak, he also achieved his perfection goal. Итак, по милости Чайти Гуру, Самаси Гуру, Vyasi Гуру и Маханта Гуру преданный постепенно достигает свою конечную цель. Because Lord always the time helps to him. Потому что в это время Господь всегда помогает ему. Upanishad Krishna also told, I am his nearest dear, I am his all in all. Tameva Mata, Tameva Pita, Tameva Bandhu, Sakascha Tameva. I am his all in all. I am his mother, father, and all. In this way, I help to him. Кришна сам говорит в этой шлоке, что является всем для преданного, его отцом, его матерью, тот, кто его защищает, тот, кто его поддерживает, абсолютно всем. Он говорит, я сам лично защищаю и помогаю ему. So, at that time, sadhak, day and night, chanting holy names and remembering Krishna, pastimes. И тогда садака день и ночь повторяет святые имена и пометует игры Кришны. Prathamata Krishna Smaranam iti smarana atra raganuga mukha ragasya manu dharmat. In Ragmarga's first activity, that is smarana. Smarana means remembrance. В Рага-марге первое действие является смараном. Смараном значит пометование. But how this smarana remembrance will come? Smarana remembrance. Ну как же это смарана придет? Как же это пометование придет? Shravan, Kirtan, Smaran. These are 3 processes of how to attain to Lord. Shravan, Kirtan, and Smaran. Шравана, Киртана, Смаранам – это 3 неотъемлемые процесса достижения Господа. But Bhaktivinoda Thakur explains this way: Kirtana prabhave smarana hoive seikale nirjana bhajana sambhav. Kirtan prabhav, especially in the Kali Yuga, performing Kirtan, then you will observe the smaran. Здесь говорится, что в особенности в Кали-югу, если вы будете совершать киртан, тогда вы будете способны совершать смарану, пометование. So, Ragvartman Chandrika explained, Raganuga Bhakti's main limbs, anga, that is called smarananga, smaran, remembrance. Итак, Вишванат Чакравартипад говорит о том, что Рагануга Бхакти – это бхакти, которая основной ангой, который является смарана, пометованием. But this smaran coming, chanting holy names and remembering pastimes of Krishna. Но это пометование приходит от повторения святого имени, и тогда мы сможем памятовать о лилах игр Кришны. But Shravan, Kirtan, Smaran. If you're perfect Shravan, then perfect Kirtan. Но Шравана, Киртан, Смарана. Если Шравана, слушание совершенно, тогда мы сможем совершать совершенно Киртан. Then perfect Kirtan, then perfect remembrance Smaran will come. А если мы будем совершать совершенно Киртан, тогда сможем совершенно памятовать. If you not proper way listen Harikatha, then you cannot proper way also do Kirtan. Если мы не слушаем должным образом Харикатху, тогда мы не сможем должным образом совершать Киртан. So Shravan, then Kirtan, then Smaran. Итак, Шравана, затем Киртана, затем Смарана. Some people are thinking, oh, Raganuga Bhakti Smaran, so I do Smaran. Некоторые люди думают, раз Рагануга Бхакти это Смаран, тогда я буду памятовать. How will come in the stage of Smaran? First Kirtan is Shravan,
then kirtan, then smaran. Но как же прийти на уровень смараны? Сначала необходимо совершать должным образом шравану, затем киртану. If you speak anything, have to listen from Guru and Vaishnava, then you can speak properly. Если вы хотите что-то сказать, тогда вам вначале нужно послушать это от гуру и вайшнавов, тогда вы сможете изложить это совершенным образом. If you not listen, you cannot properly do kirtan, cannot properly speak also. А если вы не слушаете должным образом, тогда вы не сможете должным образом рассказывать. Many people, they also speaking according to his own idea. Потому что многие люди рассказывают катху в соответствии со своими ложными представлениями. So for this regard, Srila Rupa Goswami Pad Bhakti Rasamrita Sindhu explained the Adu Guru Mukhat Katha Sravanam. In the beginning, you have to listen Hari Katha from the lotus lips of Guru. Поэтому Рупа Госвами Пад Бхакти Расамрita Синдху говорит Аду Гуру Мукхат. Сначала нужно слушать Харикатху из лотосных уст Гуру. If you will not listen Hari Katha from Guru, how possible to speak properly? Если вы не слушаете Харикатху от Гуру, как вы можете говорить должным образом? Because only reading Shastra, you can understand. Потому что только лишь слушая шастру невозможно понять ничего. So here saying Sravan, Sravanakha Bhakti. Поэтому здесь говорится Шраванакха Бхакти. If your Sravan perfect, then Kirtan perfect. Если ваша Шравана совершенна, тогда Киртан совершенен. And your Kirtan perfect, then Smaran, remembrance will be perfect. А если ваш Киртан совершенен, тогда памятование Смарана также будет совершенно. If anybody not cross the first stage, how possible we come in the third stage? Если кто-то не прошел первую стадию, как он может подняться до третьей? Then you have to come first to second, second to third. Поэтому необходимо идти постепенно с первой ко второй, от второй к третьей. So here explain this rag actual in our coming by the causeless mercy of Guru and listen Hari Katha, then in our mind would be absorbed with Krishna. Также говорится, что эта рага, глубокая привязанность, приходит по беспричинной милости Гуру, благодаря слушанию Харикатхи, и тогда мы сможем полностью погрузить свой ум в мысли о Кришне. Because here this Smaran is explained, we also Janancha Krishna, Krishna Jan, those who are very nearest, dearest of Krishna. Потому что смарана, как она возможна? Смарана возможна только благодаря тем, кто очень дорог и близок к Кришне. Nijo Samihitam, Vrindavan Srimadi, Radhika, Rupanjali, etc. With those who are very nearest of and dearest of Krishna, and Lulita, Vishakha, Rupanjali. Например, смарана о Вриндаване и Шримати Радхи, Лалите и Вишаке, его близких спутников, тех, кто очень близок к нему. That means you have too much nishtha, steadiness with the eternal pursuit of Krishna Nitya Parikar. У нас должна быть ништа, твердая устойчивость ума на мыслях о вечных спутниках Нити Парикара Кришны. That means if you are nishtha, then you listen that pastimes of Krishna. Это значит, что если будет ништа, устойчивость, тогда мы сможем слушать игры Кришны. So sadhu sangha means this way also. To listen Hari Katha in this way and focus. Your mind will be concentrated in this way. Итак, садхусанга значит, что мы будем слушать Хари Катху, и во время этого наш ум будет сконцентрирован на играх Кришны. Sometimes if you listen many sadhus katha, then you will confuse, you cannot reconcile. Но иногда, если мы будем слушать катху разных садху, тогда мы впадем в замешательство, потому что мы не сможем примирить многие вещи. So you have to reconcile. Поэтому необходимо... One sadhu saying one katha, another sadhu is saying another katha. How to reconcile? Быть способным примирить эти вещи, потому что один садху говорит одну катху, другой говорит другую катху. Как совместить? Understand? Понимаете?
one sadhu saying another katha, another sadhu saying another katha. So that your mind will be confused. Один садху Sometimes. говорит одну катху, другой садху говорит другую катху, поэтому ум может впасть в смятение. Eh? It means we should listen one sadhu. No, you should listen also, but you have to reconcile. Нет, мы должны слушать Many shastras, многих many садху, sadhus. но мы должны учиться примерять это. Eh? Много садху, много But шастров. what the sadhu saying, what shastra saying, you have to reconcile. Но мы должны как примерять то, что This is the говорит main садху с шастрами. Понимаете, это очень важно. Understand? То есть сопоставлять. You listen Harikatha from all shastras, sadhus, this is true. But how to reconcile, this is depend on you. Мы должны слушать всех садху, мы должны читать шастры, но как это сопоставлять друг с другом? If Это you зависит от not нас. reconciled sadhu or shastra vakka, then you will be confused. Ведь если мы не будем способны согласовывать, примерять слова садху с шастрами, тогда мы будем в смятении. Sometimes you are saying, what he is saying? He is saying another thing, he is saying another thing. Потому что иногда возникает такое: о, он сказал так, а он сказал так, это две противоположности, а в шастрах так написано. Like Jiva Goswami Pad saying one katha, Vishwanath Chakravarti was saying one katha. They sometimes confused. Как, например, Джива Госвами Пад говорил одну катху, Вишванат Чакраварти Пад говорил другую катху, и люди впадали в замешательство. Just to give an example, Vishwanath Chakravarti Pad in his commentary of Rashla, he direct explained about Parakya Bhava. Например, Вишванат Чакраварти Пад в своем комментарии к Расе Лили напрямую говорил о Паракья Бхаве. Jiva Goswami Pad sometimes also explains Sakya Parakya, and he explained this way also. А Джива Госвами Пад иногда в своих объяснениях затрагивал Сакью, а иногда Паракья Расу. So that time you will be confused. Oh, Jiva Goswami Pad saying one thing, Vishwanath Chakravarti saying one thing. So how will you reconcile? И тогда вы сможете впасть в замешательство. Джива Госвами Пад говорит одни вещи, Вишванат Чакраварти Пад говорит другие вещи. Как же согласовать, как примирить их? Because Jiva Goswami Pad Rupanuga Vaishnava, and Vishwanath Chakravarti Pad also Rupanuga Vaishnava. Ведь Джива Госвами Пад Рупануга Вайшнав, и Вишванат Чакраварти Пад тоже Рупануга Вайшнав. And Rupa Goswami Pad explain in his, or it's called Ujjwal Nimnigantha, Parakyatta Bhav, Paramul Mood. Или Рупа Госвами Пад в Ujjwal Nimlamani, Паракья Бхаву, настроение Паракья обсуждал также. So Jiva Goswami Pad also one commentary written, Kechit Secha, Kechit Parachya. Sometimes I also written for the others, or sometimes actually my own mood, that is Parakya Bhav. И Джива Госвами Пад в своем комментарии пишет: иногда я делаю ссылки на других вайшнавов, то есть я пишу их комментарии, а иногда я представляю свои собственные In this material world, there are always two kinds of people. Ведь в этом материальном мире всегда два вида людей. So according to their desire, I'm speaking. Некоторые говорят в соответствии со своими желаниями. Some people they like Sakyatta Bhava. И некоторым нравится Сакьята Бхава. So Jiva Goswami Pad also encouraged to them, okay, you do Sakya. И тогда Джива Госвами Пад также вдохновлял их: хорошо, делайте так. Sakyatta Bhava, if you follow the Sakyatta Bhava, the rules and regulations of this Shastra and marriage ceremony, these things, then you will go Dwarakapuri. Ведь если вы, допустим, будете следовать Сакьята Бхаве и следовать правилам, предписаниям, как, например, свадебной церемонии, тогда вы сможете отправиться в Дваракапури. Or Parakyatta Bhava, Paramul Mood, going to the Guru Vrindavan. А Паракита Бхав, настроение Паракия, благодаря ему вы сможете отправиться на Галоку Вриндаван. So some people they can understand this Parakya. What kinds of Parakya? One is called material Parakya, Paramud. Another is called transcendental Paramud. Многие люди не могут понять, что такое Паракия Бхава. Кто-то считает ее сугубо материальной, кто-то понимает ее как трансцендентную. Because some Panditas, their mind disturbed if they listen the Parakya Bhava. Потому что у некоторых пандитов, например, если они слушают о Паракья Бхаве, ум очень беспокоится. Because they can understand Radha Krishna's Leela, that is what? Transcendental, aprakita. Потому что они не могут понять лилы Радхи Кришны, которые являются трансцендентными, апракрита.
they always give intense about Radha Krishna Leela in material. И тогда они особое внимание уделяют лилам Радхи и Кришны, но с материальной точки зрения. This for this regard. Okay, that one Radha Krishna's, that time Radha Krishna's Leela is Srimati Radhika, she married with Krishna. Хорошо, но тогда считайте, что Радха и Кришна поженились. And different Puranas also explain that Krishna married with Srimati Radhika. В различных Пуранах также объясняется, что Кришна женат на Шримати Радхике. So that time they are happy. Okay, Radha Krishna meeting together, so no problem. И тогда такие люди становятся счастливы. Хорошо, Радха и Кришна встречаются вместе, не проблема. Because in this material there are two kinds of people. Some they like Sakya, some they like Parakya. Потому что в этом мире два типа людей. Кому-то нравится Свакия, кому-то Паракия. Krishna perform Rasa with the gopis, how possible? Кришна совершает танец раса с гопи. Но как это возможно? Without marriage, how Krishna perform Rasa with the gopis? Без замужества, как он может танцевать с гопи? At that time, Jiva Goswami said, why not? Because Krishna married with the gopis. И тогда Jiva Goswami пишет, почему нет? Ведь Кришна женат на гопи. There are many evidence from the Shastra also. Очень много доказательств в шастрах об этом. Especially Brahma Bimohan Lila, when Brahmaji, he also stole the calves and the cowherd boys. That time, and Krishna himself manifested many forms of the cowherd boys. В особенности Брахма Вимохана Лила, когда Брахмаджи украл всех телят и коров друзей Кришны, тогда Кришна сам проявил себя как все коровы, телят, как все телята и как все пастушки. And that time also Yogamaya Purnamasi, she also what is called announced. Oh, this is auspicious year for that marriage ceremony. So that time all Brajavasi they married their girls with the cowherd boys. Когда Кришна принял форму всех пастушков, тогда Йога Майя заявила во всеуслышание: о, сейчас очень благоприятный год для женитьбы, и тогда все гопи поженили своих дочерей и выдали замуж за всех пастушков. So that time all cowherd boys who are there, that Krishna himself. Но в то время кто были эти пастушки? Сам Кришна был в облике всех пастушков. Because all cowherd boys inside the cave, because Brahmaji stole and put in the cave. Потому что Krishna manifested the form of cowherd boys. So Krishna married with gopis. Потому что тогда все пастушки находились в пещере, похищенные Брамой, и Кришна принял форму всех пастушков, поэтому все пастушки вышли, выйдя замуж, все гопи, выйдя замуж за пастушков, на самом деле вышли замуж за Кришну. So Krishna performed Rajdan with the gopis, so no problem. Because the gopis, they are the married wife of Krishna. Поэтому Кришна проводит танец раса с гопи, потому что они все вышли за него замуж. So now in this way, and also some gopis they married with Krishna in the when they are playing, just exchanging the garlands, they are thinking, Krishna is my husband. И с другой стороны, когда Кришна играет с гопи и обменивается гирляндами, тогда все гопи думают: вот раз я делал гирлянду на него, а он на меня, значит мы поженились. So in this way, Jiva Goswami Pad, he established Sakyatva Bhav, because some people they like Sakya. Поэтому Jiva Goswami Pad как установил эту Свакьята Бхаву, потому что многим людям нравится вот эта Свакья. And Gopal Champu Grantha, Jiva Goswami Pad also explained, and all the Brajavasis, their dream coming, and in the dream they also married their girls with Krishna. И в Гопал Чампу в Гранхе описано о том, как во сне гопи видят, как выходит замуж за Кришну. That is called Sapna Vivaha. Это называется Сапна Виваха. Gopal Chandra Gurun also explained it. Свапна. Sapna Vivaha. Виваха. Marriage in the dream. Свапна Виваха. Замужество во сне. So in this way, Jiva Goswami Pad very nicely explained, because he stopped the complaint of the unqualified person about Rasa Leela. Таким образом, Jiva Goswami Pad очень ясно это объясняет, потому что таким образом он останавливает жалобы неквалифицированных людей. Then Jiva Goswami Pad explained, without Prakita Bhava Pasul Rasa Leela, которым нравится больше
Свакия Бхава. Но Джива Госвами подальше объясняет, без Параки Бхава как танец расы вообще возможен? In Dwarakapuri, Krishna married 16,108 queens, but Krishna did not perform Ras dance in Dwarakapuri. В Дваракапуре Кришна женат на 16 108 принцессах, но в Двараке он не проводит танец расы. So that means Krishna can't come to perform Ras dance without Parakya. Это значит, что Кришна не может совершать танец расы без Параки. So again, Jiva Goswami established Parakya Bhav, Gopis Parakya Bhav. И снова тогда Джива Госвами Пад устанавливает. So then giving the example, a definition about Sakyata and Parakya Bhav. Гопи Паракетта Бхаву. И снова он дает определение Свакьяты и Sakyata means Паракетта Бхаву. And marriage ceremony should be what is called? Laws? According to laws? No, marriage ceremony should be recommended by their parents. Свакьята Бхаве This is called Indian Vedic culture. Their parents should be and agree. по ведической культуре свадьба должна быть согласована с родителями. Родители должны быть согласны. And Loko Sakshi, the evidence of the people and fire sacrifice. И Лока Сакши, то есть это должно быть доказано с жителями, должно быть совершено огненное жертвоприношение. And society should be accept. There are many things. That is called marriage ceremony. Общество должно принять эту женитьбу. So marriage ceremony with this way. Так проходит свадебная церемония. So again, Jiva Goswami Pada explained, Krishna married with the gopis when they were small and exchanged the garland. There is no evidence, no witness. So this is not marriage ceremony. И затем снова Джива Госвами Пад устанавливает о том, что сны гопи и обмен гопи с Кришной гирляндами не является узаконенной свадебной церемонией. And also their parents not accept, agree to them. И также их родители не дали согласия на это, на свадьбу. No fire sacrifice, how possible this marriage ceremony? Не было огненного жертвоприношения, поэтому как возможно, чтобы эта свадебная церемония была подлинной? According to the Vedic culture, have to fire sacrifice with bride and bridegroom. That is called the marriage ceremony. В соответствии с ведической традицией должно проводиться огненное жертвоприношение на свадебную церемонию, в которой должны участвовать жених и невеста. So Krishna married with the gopis and in their dream coming in their parents, this is how possible acceptable. И поэтому то, что гопи во сне видят, как они выходят замуж за Кришну, но без согласовывания с родителями, как можно принять это за истину? So again, Jiva Goswami cut the Sakyata Bhava established Parakya Bhava. И так Джива Госвами Пад опять разрушает Свакьята Бхаву и устанавливает Паракьята Бхаву. Understand this? Понимаете? If you read Ujjalanmani and the commentary of Vishwanath Chakravarti Pad and Jiva Goswami Pad very nicely explained this. Если вы будете читать Уджваланиламани and what? Уджваланиламани And the commentary of Vishwanath и Chakravarti. комментарий Вишванаth Чакраворти Пад, тогда вы очень ясно это поймете. So Jiva Goswami Pad, right? So some person asked, why did you first establish Gopi's marriage ceremony with Krishna? Sakyata Bhav established. Again, you also cut Sakyata and established. And Parakyata Bhav. Why? И некоторые люди спрашивают Джива Госвами Пада, зачем ты вначале устанавливаешь Свакьята Бхаву, зачем разрушаешь ее, устанавливаешь Паракьята Бхаву, зачем? James Jiva Goswami Pad written, Kechit Satya, Kechit Satya, Kechit Parachya. Kechit Satya. Some things also for the what is called to keep their words. So I speak. I read it. И тогда Джива Госвами Пад пишет в этой шлоке, что для того, чтобы keep their words, сохранить. Because like Sakya. Some people they like Sakya, so I also explain okay Sakya. По той причине, что некоторые люди любят Свакию, и чтобы их как желания укрепились, я делаю это. Because everybody cannot come in the highest stage, so they can understand Parakyata Bhav.
Потому что не все могут подняться на самую возвышенную ступень, поэтому не все могут понять Паракета Бхаву. Because those who are not qualified person, so how possible explain about the Paraketa Bhava Потому instant? что те, кто не являются квалифицированными личностями, как возможно им объяснять, что такое Паракета Бхава? Understand? Those who are logistic people, in front of logistic people, you should not speak about the gopis, Paramulmut. В основном, которые склонны к логике, им не нужно объяснять о Паракета Бхаве, о настроении гопи. Paraketa Bhava only established in front of the Rasik Vaishnava. Паракета Бхава может быть, как сказано, рассказано только перед Браджа Расика Вайшнавами. So in this way, why I'm saying this thing? You listen Harikatha, all the sadhus, this is true, but have to reconcile. Вы должны слушать Харикатху от всех садху, это так, но вы должны обладать способностью согласовывать это, совмещать, умиротворять. If you cannot reconcile, then your mind will be confused. Но если вы не способны примирять разные точки зрения, тогда ваш ум будет в замешательстве. Your mind will be confused. What one sadhu is saying another thing, another sadhu is saying another thing. Тогда, понимаете, ум будет в постоянном смятении, замешательстве. Один садху говорит одно, другой говорит, казалось бы, другое. So after listening Harikatha, then you have to reconcile. If you have any doubts, in ask question. Поэтому после слушания Харикатхи, если у вас есть какие-то сомнения, вы должны задавать вопросы и прояснять это. So Raganuga Bhakti is this is Raganuga going towards the Golok Vrindavan and also Braj Paraketa Bhav. Итак, Рагануга Бхакти, она направлена на Вриндаван и в особенности в Паракета Бхаву. Gaur Premanandi Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Understand something? Something, yes, by your causeless mercy. Yes. Good, Premanand. Huh? Okay, now take prasad, then we go.